нажимаем печатать с USB, выбираем файл. Печатают, например, Идея заключается в том, что пока в мире всего лишь 5, 5 компаний занимаются 3D-печатными технологиями, появляется, но вот на рынке, ну, на, на постсоветском рынке, то есть не первые, кто выпустили реально работающие. От, от, отработанный, испытанный в реальных условиях, не, не какой-то прототип там, в лаборатории. Мы изначально разрабатывали принтер, совместно тесты в кафе, в ресторанах, на то потребителя считает сладко, вкусно, необычно. Именно по этой причине мы как бы, взяли эту инновацию, которую <со> <enfant> очень впечатляет. То есть ты, ты можешь делать те вещи, которые просто еще никто не делал. Мы сделали реально продукт который может быть востребован который используется а вот обычный шоколад он недорогой у него вот качественный потому что хорошо держит форму технология послального наплавления достаточно известная основана, ну в принципе сначала придумали пластиковые принтеры сейчас мы, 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 мы тоже самое разработали только с шоколадом вот этот принтер печатает быстро послально наращивает шоколадом э, любой, как бы, любой формы э, надписи, фигуры и, и ну, даже объемные То есть э, в будущем мы будем э, планировать печатать э, фотографии шоколада. Это изделие будет доступ доступно любому человеку. В принципе 30-40 гривен такая ценовая категория.